приглашаю сюда нашего пастыря Ольгу Павловну. Хочу сказать, что прежде всего, как всегда, хочу сказать, что я вас люблю. И церковь — это живой организм. И знаете, в церкви может быть всякие происходить вещи, которые ну, нравится, нам не нравится. Но Бог, Он всегда желает, Он всегда желает, чтобы мы ходили в единстве, чтобы мы ходили в любви, чтобы Бог нас созидал. И знаете, это нелегкий труд, и нелегкая ну, говорят, христианство это очень легко, но на самом деле это нелегко. Это всегда у нас есть выбор, следовать за Иисусом или следовать за этим миром. Я сегодня хочу вам пожелать, чтобы вы всегда смотрели на Иисуса. Я сегодня хочу пожелать вам, чтобы вы любили друг друга, как в семье, так и в церкви. Потому что Он дал заповедь нам возлюбите ближнего своего, как самого себя. И знаете, трудно хорошо любить человека, который все классно делает и все самое такое, знаете, супер, его хорошо любить. Но знаете, человек, который может спотыкнуться или что-то сделать, сделать не так, его трудно любить. Но хочу сказать, Бог говорит, и Он возлюбил нас прежде, чем мы стали христианами. Он нас возлюбил такими, какими мы есть. Кто скажет аминь? Он любит нас такими, какими мы есть. И я сегодня призываю церковь и хочу вам сказать, наставляю вас и хочу сказать вам, что Бог, Бог есть единство, Бог есть любви. И знаете, если у нас какие-то вещи происходят в наших домах, где нас какие-то вещи разъединяет, где э, приносят дисгармонию, где делают вещи, которые э, делаются вещи, которые расстраивают Бога, потому что Бог Он всегда желает вливать в нас любовь, мир и радость. Это Его природа. Аминь. И я хочу сказать, чтобы вы, как церковь, смотрели и следили за каждым своим поступком. Потому что если у нас есть какие-то вещи, которые разъединяют, которые приносят боль, приносят боль другим людям и делают, делают нас способными быть жестокими, ожесточенными сердцами мы не сможем слышать нашего Бога. А цель нашей жизни, всей нашей жизни ⁇ слышать нашего Бога. Если мы заигрываем с этим миром, если мы заигрываем с людьми, которые просто идут против Слова Божьего, хочу сказать, нам очень сложно слышать Бога. Поэтому я сегодня прошу вас просто откройте свои сердца, дайте Богу двигаться в вашей жизни, дайте Богу делать Божью работу, дайте Ему возможность понять, что вы любите Его на сто процентов, дайте Ему понять, что вы цените каждый шаг с, вами, с Ним, Дайте, дайте себе понять каждую секунду своей жизни, на правильном ли вы пути и держитесь вы для, за Господа. Сегодня Бог, Он желает, Он хочет, чтобы мы ходили в любви чтобы мы ходили в, ми, в мире, чтобы мы ходили в радости. Знаете, я не знаю, как я сегодня даже получила, э, ну, вот э, слово, которое человек пришел и говорит, вот приходишь сюда в эту церковь, как себе домой. И знаете, я хочу, чтобы вы понимали, что только там может человек при, прийти до, э, в любую церковь, где есть любовь. И он приходит как домой. Я хочу, чтобы церковь и дальше просто понимала это значение этой любви. Давайте служить людям, тем, которые нас окружают, любовью. Давайте будем приходить с миром и к миру везде и всюду, как в наших домах, на работе и везде, куда бы мы ни шли. Вот это я хотела бы вам пожелать. Я хотела бы, чтобы наша церковь шла и понимала, что когда мы чувствуем, что Иисус с нами, которые, когда мы знаем, что Иисус — он наша победа, когда мы знаем, что он любую ситуацию э -э, у него под контролем то мы будем в победе. Я благословляю вас миром, любовью, радостью и единством, как в ваших семьях, так и в нашей церкви. Пускай это мир, любовь и благодать наполняет и переполняет каждого из нас, чтобы мы научились принимать людей, людей такими, какими они есть. Потому что Бог, Он этого желает. И только любовь, Он может разрушить всякую преграду в нашей жизни. Благословляю вас. Пускай Бог обильно и щедро даст вам всего того, что э, э, Он, э, что он э, для вас приготовил. И дай Господь, чтобы вы это все приняли, то, что Бог, Он желает. Открывайте свои сердца, потому что если наши сердца закрыты обидой, непрощением, болью, огорчением, разными вещами, я вам хочу сказать, канал, он перекрыт. Мы не сможем слышать Господа, мы не сможем двигаться с Ним. Пусть нас Бог благословит всех, чтобы мы шли вместе с Иисусом дальше и прославляли нашего великого Господа во имя Иисуса. Давайте прославим нашего Господа. Благословляю вас во имя Иисуса. Благословлять ее, чтобы она не ослабела, чтобы она продолжала свой путь до того конца, который приготовил ей Иисус, чтобы, когда она придет на небо, ей Бог сказал: верный добрый раб, войди в радость Господина, чтобы она увидела э, плоды своего труда и была довольна так, как запланировал это Бог, чтобы тот огонь, который однажды Бог зажег в ней, и дал, поместил нашу церковь в ее сердце, чтобы в этом огне она до конца служила Богу, чтобы э, она наслаждалась своим трудом вместе с Господом, чтобы она видела, что она не зря трудилась, чтобы она видела, что она взрастила сильных, верных, посвященных, любящих Бога людей, которые есть истинными поклонниками нашего Иисуса Христа, и которые есть Его ученики, которые тоже э, учат других, мой Бог, и Говорят об Иисусе Христе, о его чудесном даре спасения, потому что мы все призваны э, говорить об Иисусе, о том, что Он сделал для каждого из нас. И пусть Бог укрепит вас. Пусть Он презрит на вас светлым именем Своим. И пусть Он наполнит руки ваши, чтобы вы продолжали щедро еще больше отдавать. И чтобы это никогда не прекращалось. Чтобы слава Божья, она была на вас, в вашей семье, на вашем доме, на нашей семье духовной. Вот. И чтобы вы просто всегда-всегда наслаждались нашим Господом и результатом ваших совместных трудов. Спасибо нашему Богу за то, что вы есть для нас пастырь добрый, за то, что вы нас любите, за то, что вы нас учите не человеческой мудростью, а с явлением славы Божьей, Духа Божьего Иисуса Христа и Его силы. И спасибо нашему Богу, что Он подкрепляет ваше слово и ваши действия чудесами и знамениями. И имя Иисуса Христа на вас нарицается. И это видят очень многие, многие еще видят многие народы, мой Бог. Я верю в то, что вы еще не исполнили до конца то предназначение, которое Бог для вас приготовил. Потому что мы еще не видели, чтобы все обетования, все обещания, которые Бог обещал вам, они исполнились в вашей жизни. Поэтому мы имеем надежду еще видеть славу Божью в вашей жизни и нашей, нашей церкви. Поздравляем, в первую очередь, нашего пастыря всех нас с днем рождения! Мы любим вас, пастырь, мы любим вас. Спасибо Богу. Конечно, для меня большая честь и привилегия вместе находиться с вами. И прежде всего я хочу всех вас поздравить с Днем Отца. Сегодня Украина празднует праздник День Отца. Я думаю, не случайно, вы знаете, эта дата совпала с датой День Отца. Мы все имеем Отца Небесного. Ну, чтобы вам лучше понять, вот мы с Родионом братья. Мы имеем разных мам, но папу одного. Но я сейчас хочу сказать о другом отце. Ведь отец этот не тот, который фактически или физиологически родил. Отец ⁇ это тот, который воспитал, наставил, исправил, благословил. И вы имеете своего отца, святую Ольгу. Так что в Иисусе Христе нет ни женского, ни мужского пола. Дорогие мои, почему я так сказал? Потому что вы знаете, у Бога каждое слово имеет значение, каждое слово имеет вес. Что аминь? Истина. Истина так. Вот Ольга означает святой, светлый. Сергей означает возвышенный, превознесенный. Не помню, Андрей. Игорь означает добродетель. Леонид, это я, означает похожий на льва, подобный льву. Я вам хочу сказать, это точно так. Я такой мягкий и пушистый. Но когда меня против шерсти, вы знаете, всех порву, как ту же грелку, Поэтому, дорогие мои, я к чему это говорю? Ведь не зря Господь дал вам слово. Это слово, которое вас определяет. Живые камни. И я возьму Библию, я прочитаю одно место Писания. Оно очень характерно для нас с вами, потому что мы с вами живые камни. Я хочу сделать маленькую ремарочку. Вы знаете, живые камни устраняют дом духовный. Я не верю, что дом Божий духовный из камней ранительного карьера города Коростень, да? Я думаю, что там камни намного лучше и красивее. Живые камни. И Петр пишет, Петр пишет, Петр пишет. В четвертой главе было. Не, ну так, третий. А может четвертый? И, а, чет... второй, да. Вторая глава, точно. Второй, э, стих. Помнишь, что четыре? Приступая к нему камню живому, человеком отверженному, но Богом издранному, драгоценному, и сами, как живые камни, Устрояйте из себя Дом Духовный, священство Святое, чтобы приносить Духовную жертву благоприятную Богу Иисусом Христом. Обратите внимание, Господь определил нам быть камнями, не кирпичиками. Вы знаете, кирпичиками классно. Но там не написано, что вы живые кирпичики, живые камни. Вот пастор Игорь знает, не Игорь, не Виктор знает как, допустим, кладку ложить кирпичиком и камнем. Кирпичиком очень хорошо, легко. Кирпич на кирпич, они там, дядька, остальное могорыч, да? Но камень, вы знаете, они, они, там какая-то азиатская гордость. извини, я не хотел, я имею в виду грузинская, грузинская там эта вода. Там еще, и вы знаете, они притираются. Но Писание говорит, тогда, когда мы встраиваемся в эту стену, то нету щели, потому что любовь нас всех соединяет. Не похожих. Кто-то Валера, кто-то Сергей, кто-то Неоник. Ну, не похожи. Но мы становимся похожи в один. Дом Бога Живого. И я хочу, чтобы вы никогда не забывали это. Что у вас сегодня не просто 15 лет. Я спрашивал, Господи, а почему 15? Почему вообще должен ехать сюда? А Господь говорит: вообще, кто различает дни, для Господа они различают. А кто не различает, для Господа не различает. Но они различают, чтобы ты тут был. Аллилуйя! Я благодарю Бога, что у вас 15 лет. Дорогие мои, с праздником, благословение вам. Огромный-огромный привет из города Санто Дебергич чтобы вы всегда помнили, что вы всегда с приветом от нас, а мы от вас, что мы все безумны Христа ради. Будьте благословенны. Я приглашаю сюда пастора Евгения. Давайте его поприветствуем. Приветствую вас. Здесь моя жена, поэтому я жену тоже приглашаю сюда. Приходи, приходи, приходи. церковь с днем рождения мы рады что мы сегодня можем быть вместе с вами и разделить это время потому что это на самом деле это 15 лет которые пройдены вместе и много всего происходило много разных событий переживаний это жизнь это церковь это семья и поэтому много всего было и я размышлял, у меня какие-то мои переживания, которые были внутри меня. И я думал что мне что мне сказать вот, как бы в этот день и можете принять как угодно, можете как мои размышления, можете принять как пророчество, можете принять как какую-то мысль просто как вам будет э, больше и ближе от этого. знаете я услышал такую интересную мысль, что когда уже очевидно, что цель она недостижима, все равно не изменяй цели измени методы достижения. Вы знаете, если мы смотрим в Писание, все Писание говорит о тех людях, которые не сдавались. Мы смотрим на калейдоскоп различных людей. Это были люди, которые сталкивались с чем-то, проходили разные ситуации. Они, им были масса сложностей, масса проблем. Были масса преград, которые говорили, это невозможно, из этого ничего не получится. Но это были люди, которые продолжали идти дальше. Это Авраам, мы смотрим, это Моисей, Давид, и мы идем дальше, уже там, это Петр, Иоанн и так далее, и так далее, и так далее. И мы уже видим героев уже сегодняшнего времени, людей, которые несли дальше ту благую весть, и эту жизнь Божью. Но это были люди, которые продолжали, и они не сдавались. Поэтому, если уже цель, она кажется недостижимой, все равно не меняйте ее. Просто поменяйте какие-то методы ее достижения, потому что эта цель, она была от Господа изначально, и она не меняется. Поэтому благословляем вас, от всего сердца, от нашей церкви. Божьих вам благословений в этом грядущем времени, в которое вы идете. Благословение вам. Частые наши гости – это Сергей Гординского с женой. Тоже будет слово. Церковь, доброе утро. Сначала официальное слово, потому что мы здесь не просто представляем Сергея Викторию, мы представляем служение пастора и апостола Рика Реннера. Поэтому мы вас поздравляем с этой датой. Поздравляем пастора, желаем вам мира, любви, добра от Господа во имя Иисуса. И слово будет, наверное, все слово, все слова, которые я буду говорить, это в сторону пастора. Написано: и так каждый должен разуметь нас как служителей Христовых и Домостроителей тан Божий. От домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. Аминь. Теперь у меня задание ко всей церкви. Церковь, покажите, пожалуйста, руками 77 сантиметров. Пастор, выходи, пожалуйста. Все, покажите, пожалуйста. Вот кто выиграет, подарю свой мобильный телефон. Вы же знаете. Все-все показывайте, все показывайте. Ну попробуйте, сегодня же праздник. Пастор, поэтому я подарок принес сегодня. Вот этим инструментиком мы их всех замерим. Неважно от образования, неважно мужчина или женщина или ребенок, неважно ваше финансовое положение, но важно не ошибиться. И мужчины-строители здесь были. Пастор строит и знает, как важно на каждой планерке взять инструмент и четко отмерить э, те э, меточки, которые есть в проекте. И не дай бог, ты в основании по диагональке неправильно все померил, то конек у тебя погуляет, и твоя башня упадет. Очень красиво. Поэтому мы, это символический подарок, но мы сегодня хотели бы пастору вручить... Аллилуйя! Аллилуйя! Простой! Но! Есть же еще одно место Писания, которое мы тоже хотели бы подарить пастору и церкви. Ибо уста священника должны хранить ведение, и закона ищут от уст его, потому что он вестник Господа Саваофа. Мы знаем на основании Писания, есть только один человек здесь, на этом месте, который даст отчет перед Богом за то, какая будет церковь. И Бог называет его своим. И вы знаете, я так обрадовался, когда пастор сказал по поводу Ольги, я вспомнил, мы живем на Ольжиной горе, там где жила княгиня Ольга, а тут мы сегодня поздравляем царицу Ольгу. Но у нее есть Библия, поэтому хочу церкви пожелать, Церковь, почитайте наставников ваших почитайте тот дар веры, который имеет она. Она, открою вам секрет, вы, наверное, этого не знаете, я этого не знал. Она приехала к нам к дому. У нас стоял старый забор рабица. Помолилась за него. Наша калитка упала после этого. Она сказала такие слова, что помазанники Божии так не должны жить. Теперь у нас новый забор. Новые ворота. И вы знаете, да, может быть, это шутка, но чья-то вера сработала, когда наша вера не работала. Когда ваша вера не будет срабатывать, обратитесь к вестнику Господа Саваофа. У нее мудрость, в ее устах мудрость. Бог ее помазал. Обращайтесь к этому помазанию. И мы решили в праздничный день почтить пастора, как пастора, и создать ей большую проблему. Мы ей подарим подарок, один, но внутри 49 спа-процедур. Японский, для рук, для ног, обертывание горьким, господи, апельсином, тайский массаж, маникюр, педикюр, ну, короче... Вот один подарок вам, пастор, а вы дальше мучаетесь, выбираете, в шоколаде вам или в апельсиновых корках. Потому что мы помним, что вы всегда женщина. Оставайтесь женственными, помазанницей Божией. С праздником! И сегодня, помимо праздника отца, как говорил пастор Леонид, сегодня еще и праздник Йом-Кипур. Если вы знаете такой праздник библейский, праздник искупления. И я поздравляю вас, вы очень попали очень влипли. Вот вы искуплены, вот, с чем я вас и поздравляю. Вот, потому что церковь она находится и составляет такие э, составляющие, как искупленные люди в ней. Да? Вот, и поэтому мне очень приятно вас поздравлять с днем рождения церкви поздравлять вашего пастыря, вас и есть виновник торжества, тот который нас искупил. Иисус Христос. И знаете, хотелось бы вам пожелать таких элементарных, простых вещей. Ничего я вам нового не скажу, в Библии все уже давно написано, и нового ничего на земле нет. Но то, что я вчера размышлял и спрашивал, чтобы Бог не дал слово для вас, для пастора, для церкви, у меня есть такое вот к вам маленькое, но ну, послание будет поздравительное. Вы знаете, Бог искупил каждого из вас привел вас в эту церковь, и он не ошибся. Писание говорит, что он насаждает людей в Доме Божьем так, как он хочет и где хочет. И вы не ошибка Бога, он не ошибся, когда поместил вас сюда, быть рядом с вашим пастором, служить в этой церкви. Он так захотел, и он, написано, помещает каждого, как он хочет. И наша задача с вами смириться в послушании Ему, занять свое место в своем призвании, предназначении и просто верно исполнять его. И знаете, это не так легко, потому что всегда нам хочется куда-то увильнуть, съехать с нашей ответственности, чего-то не сделать, где-то профилонить немножко, да. Ну, мы так люди созданы. Но Иисус говорит, неблагонадежен тот, кто ложит свою руку на плуг, да, и потом как бы оборачивается. Ну, как бы не хотелось так жить, в общем-то. Поэтому хочется вам пожелать быть верными людьми в этой церкви, пожелать вам, чтобы вы поддерживали руки своего пастора. Вы знаете, Бог Он призвал и поставил ее быть пастором в этой церкви, но также Он поставляет рядом людей, те, которые будут поддерживать руки пастора, как Аарон, Ор, они поддерживали руки Моисея. То же самое Бог хочет, чтобы вы делали по отношению к своему пастору, чтобы вы поддерживали ее руки, поддерживали служение, то, чем вы можете это делать. И поэтому очень хочется пожелать вам, чтобы вы сохраняли действительно мир, любовь, радость внутри вашего общения, внутри церкви, делились этой радостью, делились этим миром, любовью с другими людьми. Просто будьте семьей, будьте такими, какие вы есть, открытыми, естественными, натуральными, неподдельными. Вы знаете, когда мы натуральные, естественные, Богу так легко с нами работать. Когда мы без всяких масок, без всяких каких-то приукрас, без лицемерия, без без ничего этого всего. Просто естественные, какие мы есть. Бог просто радуется, когда мы естественные. Вот. поэтому поздравляю вас с днем рождения. Растите, умножайтесь, приносите плоды. Процветайте, благоухайте. И пусть вас Бог всех обильно благословит. Ваши дома, семьи и каждого из вас в общем целом. Свое поздравление, свое послание Слово Божьего для нас в наши 15 лет Пастырь Валерий Родионов. Давайте его поприветствуем. Спасибо. Я тоже приехал не один. Со мной моя жена, а мой сын где-то на детском уже играет. Мы рады поздравить вас с этим прекрасным юбилеем. Вот уже 15 лет вы благоухаете для Украины. 15 лет вы трудитесь для ее благосостояния, прежде всего духовного и, как следствие, физического. И мы хотим вам подарить эти конфеты, и там внутри на конфеты. Я хочу присоединиться ко всем хорошим словам. Спасибо. Хочу сказать, что я вообще восхищена, удивлена и вдохновлена тем, что Ольга Павловна является таким замечательным пастором. Ну, это в Украине очень мало, когда вот женщина, пастор и полноценный пастор. Вот знаете, как едва в одном. Что такое уникальное. И хочется, вот песня есть, мне хорошо в доме твоем. Вот здесь очень хорошая, действительно такая семейная, здоровая атмосфера. И я это очень чувствую где-то. Может, вы так привыкли к каким-то моментам. А я такой человек наблюдательный. Я вот за всем смотрю, стоит там какая-то парочка, разговаривает с детьми, где там кто подходит. Я все фотографирую, я за всем наблюдаю. сердце не обманешь. И то, что вы говорили, это все здорово, замечательно. И я благодарю Бога за Ольгу Павловну, потому что только Бог мог ей помочь пройти все эти, может, ужасы, кошмары, страдания, переживания, может, и, и ну, болезни какие-то. И она сегодня здесь такая красивая, молодая, стройная такая вообще. Это вы... Помазанная, да. Ну, в общем, не хватит слов. Можно не проповедовать, а благодарить Бога за, за все, что Бог сделал. Поэтому цените, любите, просто берегите, молитесь о ней, храните ее. Где только можно, подмагните. Ну, потому что она действительно, она видит, и заборы упавшие, и где там что, она видит. Ее рука всегда дающая, ее сердце жертвенное, она благословенная среди женщин, среди жен, среди... Пастырей мужчин даже я скажу, она благословенная. Слава Богу заня люблю ее, благословляю Я от всегого сердца поздравляю. Ну дальше пропавід.